Ты откуда? А ты откуда? Я живу. Ну молодец, а иди дальше. Я следую квартиру, а не претендую. Да, но мой город претендует, а Я ведешь себя как Это работаю, ты ведешь себя как раз. Раз. Что, Давай, ты меня Иди отсюда. Вы вы все, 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 все. Депутатский корпус областной рады Петрогрихска-Суджи Украины экстремизм вы мне здесь не говорите за Львов, я хочу, чтобы было как в Донецке, а не так, как во Львове. Не это... а Львов, Львов, надо да. Львов мне Львов сюда, извините меня, обликивать. Понятно? Вы мне за Львов вообще лучше молчите. Пусть он горит. Понятно? Это зловонный город. Административное здание трогать нельзя. А да, конечно, любоваться. А зачем люди сюда? Любоваться. Кому здесь раз надо раз работать? Тем, Те, которые, извините да. меня, не работают, обижать собрались. Кому здесь работать? А да, пацаны, извините да. меня, с обрезами были, с чем угодно были. Им наши стреляют. Ты, ты, ты на смерть стреляли, это и ты что? мне, блядь, будешь это говорить, так? сейчас здесь. Ты мне сейчас не не будешь что говорить. Ребята, давай, давай, Ребята, сиди отсюда. все будут говорить. Все, блядь, все будут говорить. Все, блядь, все будут говорить. Все, блядь, все Вот в этом не разница. Ющенко, которого вызывали называли Прищавой и Медрищенко, он ушел в результате честных выборов. Да? да. И те, кто против него выступал, и так называл, тупинка на не делали. Вот. Вот. Понимаете? Так а вот они стояли вот а, а, и говорили, что хотели. А, эти против, не Грубо говоря, бело-голубые. Получается, в этой ситуации поступили более выдержанно. Они не стали досрочно пытаться его сбросить. Хотя поддержки у него как бы абсолютно никакой не было

Ёкарного не знаю Знаете, да? Да нет, их просто выдавили тело. Телом выдавили? Да Ну, когда дверь перекосилась Но это точно не из наших ребят Вы видите, мы стоим Если нас не будет, просто порвут и все Поймите правильно Когда дверь перекосилась, лопнуло. У нас беспредела нет Приняли программу Пусть решают Главное, что без беспредела Да, и все, самое главное Беспредельщики по городу с дубинками ходят Беспредел был в Киеве Понимаешь, вот там был беспредел. Не, ну, беспредел. ну подождите, но ну, депу депутаты, депутаты пацанов, же должны блядь. ходить, да? То есть они. Заработали вы, себе кресло и сидят. Вы же, вы, не, вы же не можете их не выпускать. Они же тоже хотят там, к семьям поехать. Нет. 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 Мы ночью не будем стоять здесь. Они должны принять решение. Не, ну подождите, значит они не должны. Они принимают э, как бы, на свое усмотрение. А сейчас экстренная ситуация. В стране без власти. Да. Да. Да, да, да! Да, да! Да, да! Да, да! Да, да! Да, да! Да, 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 да, да! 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 <misery> Дима, по какому принципу? Ну по какому принципу поделить Украину? По референдуму! По референдуму! То, то есть, по области? По, по, по референдуму! А по самому референдуму или городскому референдуму? А народ, весь вот. В области или в городе? Областный. Хорошо. Последний след. Областный. не Россия! Одесса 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 не Россия!